В этом году исполняется 30 лет нашей независимости. Это важная веха, знаменующая собой возрождение казахской государственности и обретение свободы. По меркам истории 30 лет – всего лишь мгновение, однако для многих народов этот период вместил в себя целую эпоху, наполненную трудностями и победами, кризисами и достижениями. Так, период с 1989 по 1991 год стал исторически важным в жизни 15 республик, которые одна за другой объявили о своем суверенитете. Важной исторической датой для Казахстана стало 24 апреля 1990 года. В этот день Верховный Совет Казахской ССР учреждает должность президента. В это же время Верховный Совет избирает Нурсултана Назарбаева президентом Казахской ССР, который возглавлял республику с июня 1989 года. Безусловным следствием роста политической самостоятельности стал и тот факт, что в 1991 году Казахстан начал активно реформировать органы госуправления. Были созданы Агентство космических исследований и Государственный комитет по земельным вопросам и землеустройству, образованы Министерство туризма, печати и массовой информации, физической культуры. Было принято постановление Верховного Совета Казахской ССР об уставе Национального государственного банка Казахской ССР. Большое значение имело также и появление в Казахстане первых независимых средств массовой информации. Весной 1991 года начали работать два новых телеканала КТК и ТАН, которые стали популярными среди казахстанцев. Летом того же года вышел первый номер еженедельника «Караван», одной из самых успешных газет Казахстана в 90-х годах. Для Казахстана, страны с богатой историей и глубокими корнями, нет большей ценности. Это самое драгоценное сокровище, самое сокровенное достояние. Поэтому мы дорожим независимостью, о которой мечтали наши предки. Суверенитет – это бесценное благо, которым обладает не каждый народ. Сегодня Казахстан является многонациональной страной с населением более 18 миллионов человек, динамично развивающейся страной с экономическим потенциалом и стремящейся воплотить концепцию слышащего государства в реальность, быть профессиональным государством, подотчетным обществу. Как и любая страна, независимый Казахстан стремится к высокому уровню жизни своего народа, к процветающей экономике, основанной на современных технологиях, выстраиванию разноправных отношений во внешней политике. Необходимо помнить, что независимость – хрупкая вещь, которую необходимо беречь и укреплять совместными усилиями всех граждан. Рубежный момент, который мы сейчас переживаем, обязывает каждого сознательного гражданина задуматься над ключевыми вопросами: чего мы достигли за эти 30 лет, какую страну мы оставим будущим поколениям, что еще необходимо сделать для укрепления нашей государственности. Для этого нам нужно оглянуться назад, критически переосмыслить свой путь, зафиксировать наши достижения и проблемы и определить цели и задачи, чтобы быть уверенными шагами продолжать движение вперед.